Доброго вечера, мои кошеняточки. На дворе стояла, переходим на российскую. На дворе было 22 сентября 2024 года. Мы с моей подружечкой, соседочкой Юлечкой вышли, как вы думаете, куда? К подъезду? Нет. В парк? Нет. На Дерибасовскую? Нет. Мы решили не сидеть дома, а красиво одеться, привести себя в порядок и поехать на море жить в одессе и не пользоваться красотой моря это очень глупо когда ты можешь дотянуться вон рукой какая красота видно какой закат какой я сейчас пытаюсь схватить камерой думаешь ну я не знаю это вам наверное не видно о гляньте какой красивый закат вон море все М -м -м, Балдеж. камера включается просто свет так что такие дела так что мы красиво проводим время на берегу моря покушали рыбки, попили вкусненьких пивасиков, mm -hmm. поели бомбасиков. Чего и вам желаем последние погожие деньки осени. Не сидите дома, блядь, не грейте свои сраки и животы, а выходите в люди и дышите свежим воздухом. Любим вас, обнимаем. Привет из Южной Пальмиры, из Одессы. Всем-всем, мои кошеняточки.